Стучит, гремит, на пороге стоит. Давайте посмотрим на эти вопросы. Кто стучит, что гремит и кто на пороге стоит. Жмите для энергообмена на сердечко, а для личного полного расклада пишем в WhatsApp. Стучит. Стучит женщина с мечом, со своей агрессией, со своей обидой. Какая-то женщина обозленная на вас, какая-то женщина идет с мечом и с неприязнью к вам из-за какого-то мужчины. Гремит. Гремит ссора с человеком, с мужчиной. Возможно, эта ссора уже произошла. И из-за этой ссоры у вас идет отдаление и тоска друг по другу. Из-за этой ссоры этот мужчина как-то становится холодным, отдаленным от вас. На пороге что стоит? Исполнение желания стоит у вас на пороге, и вы становитесь сильнее. Ваше же разрушение даст вам обновление, даст вам трансформацию, где вы станете сильнее, где вы станете увереннее в себе. На пороге вашем завистники стоят, двуличные люди вас окружают, которые в глаза могут хорошо к вам относиться, а за глаза иметь какую-то неприязнь и зависть. От таких людей нужно избавиться. Они как будто бы окружают вас и нарушают вашу